игре. Кстати, вылучено. По у нас 4-1, так? 4-1 по вылучим. раз везде, по-первых, по По а заброшенным шайбам. Две секунды. Ну уже свисток. Две секунды. Валентинович, до среды следующая игра у нас в середу. Вы плануете? Нет. Так, не плануете? А с чем связано? С выездом. 11-2, Влад, 11 или 12? 11-2. 11-2. Остаточный рахунок сегодняшней игры. У вас не будет на следующей игре. 11-2. Запомним рахунок. 11-2. Перемагаю у нас Тирас сегодня. Тирас заслуженно. Причем заслуженно, да. И, ну, все-таки такая неприятная фраза для Мегамола будет в одну калитку. Что таки да, Валентин? Ну, понятно, дело. Хоть и две шайбы мы побачили. Ну, а, а размочили. Вот, 12 есть. А рахунок 11-2. 11-2. классная традиция. Хорошо, без травм. Ключик поломанных не было. Носы, в ухо все целые, да? А рахунок и грум мы подтянем еще. Руля, руля, руля. Видишь, какая петрынка? Одна из наикращих игр. Да. приятно видеть, Руслан. Бодрый, веселый. Поэтому и играл так хорошо, Руслан, с такой петрынкой. Ну какой, классной петрынкой. подожди, это может быть петрынка. Молодцы, какие да, кого петрынка? Руслана, Руслана. Ну, великого. А че наш переслав? Так, да, благодарим за увагу, благодарим за гру. Так, это по всей видимости. Сложно мне я таких интересных девчат не помню. Так, и фото на сгадку.